Привет, следопыты! На прошлом занятии мы с вами говорили о том, как правильно выбрать место и дрова для костра, для того, чтобы это было безопасно и чтобы нам все понравилось, чтобы отдых прошел хорошо. Сегодня мы будем говорить о правилах при розжиге костра и о разведении костра. Итак, материалы, которые нам нужны для разжигания костра. Самый известный материал, который везде используется, это бумага. Но для нас она устарела, потому что настоящий следопыт не использует для разжигания костра бумагу. Есть другие методы для разжигания костра. Первое – это сухие смеси. Сухие смеси – это обычно сухой спирт. Также оргстекло, свечки и бензин, керосин или масло. Но бензин, керосин и масло, они очень опасны, и поэтому мы их тоже не применяем. Сегодня мы с вами поговорим о сухом спирте, оргстекле и свечке. Сухой спирт продается в маленьких таблеточках белых. Он горит очень долго, но его пламя небольшое. Но за счет того, что он горит долго, костер можно разжечь. Также есть еще и оргстекло. Сейчас я вам его покажу. Оргстекло. Оно горит быстро, и пламя у него сильное, поэтому его можно применять даже при дождливой погоде. И третий материал – это свечка. Свечка – это вообще универсальный материал для розжига костра. Она горит и долго, и пламя у нее сильное. Поэтому, когда идет дождь и дрова отсырели, со свечкой можно легко разжечь костер. У человека, который разводит костры, всегда при себе должны быть эти три элемента: сухой спирт, оргстекло и свечки. Для разжигания костра нам нужно сначала приготовить основу или топку. Обычно это или сухая трава, которая быстро разгорается, или маленькие веточки, тоже сухие, или что-то другое, что может очень быстро разжечься. У нас уже есть маленькие веточки, которые мы собрали. Их можно найти возле деревьев, они обычно всегда есть, просто нужно поискать. И вот мы приготовили костер. У нас тут есть специальная топка, специальные дровишки маленькие, которые мы приготовили, эти веточки сухие, для того, чтобы они разжигались. Также здесь есть специальное место для того, чтобы отсюда циркулировал воздух и чтобы костер не потух. Важно также, когда развели костер, чтобы мы сразу его не потушили, когда закидываем в него другие бревна. Потому что пламя может гореть, но мы сверху закинем бревна, и они могут его затушить. Итак, какими инструментами мы пользуемся для разведения костра? Самый распространенный инструмент – это спички и зажигалка. Если мы берем с собой в поход спички, то нужно учитывать то, что они могут намокнуть. Поэтому нужно брать с собой в поход хотя бы 3 коробка спичек. И нужно держать эти коробки в каких-то водонепроницаемых контейнерах. Зажигалку лучше всего использовать с колпачком, для того, чтобы вода не попала внутрь. Также есть еще один очень интересный инструмент – это кремень и сталь. Вы, наверное, видели, как в фильмах разжигали с помощью 2 камней, но это очень сложно. Кремень и сталь при трении выдает искру. Вот такую. Но для того, чтобы он разжегся, это нужно иметь или какой-то тополиный пух, или вату из медицинской аптечки, для того, чтобы искра смогла разжечь эту вату. В ветреную погоду лучше всего использовать зажигалку, для того, чтобы зря не портить спички. Берем и зажигаем свечу. Вот мы разожгли топку. Она быстро разожглась.
Дорогие друзья, не спешите подкладывать в костер сразу большие дрова. Подождите, чтобы он немножко разгорелся. И не ставьте сразу большую охапку дров, потому что вы можете так затушить костер. Вот он у нас уже хорошо разгорелся, даже упал. Поэтому мы можем добавлять смело дрова. По чуть-чуть. Дорогие друзья, теперь вы знаете много интересных фактов о кострах, как их нужно разводить, место, где их нужно разводить, с чем их можно развести. Поэтому успехов вам в ваших начинаниях и ваших походах.